Леша, а давай мы сейчас с тобой сходим в магазин. Мне почему-то очень хочется угостить тебя мороженым. Что такое магазин? А магазин это где покупают еду. А мороженое это что такое? А мороженое это тоже такая еда. Но это еда сладость, это еда десерт. Оно, конечно, не очень полезно его много кушать. Но знаешь, я думаю, что тебе понравится. Мне просто хочется, чтобы ты попробовал, что это такое. Оно холодное такое. Ой, интересно. А мы его можем нарисовать? Ну, конечно, мы сначала его попробуем, а потом нарисуем. Давай? Давай, я очень хочу его попробовать и нарисовать. Хорошо, пошли тогда в магазин. Идем. Ух ты, а что это оно такое интересное? Это что, и есть мороженое? Да. Оно такое странное и холодное. Побыстрее бы его попробовать. Мы его нарисуем точно? Ну да, мы же тебе обещали, что ты попробуешь, и мы нарисуем. А вы его специально 3 штуки взяли? Да, специально, чтобы тебе попробовать разные виды мороженого. Круто, пошли быстрей. А можно я его понесу, а? Ну ладно, неси уже. А, спасибо. Наконец-то попробуешь мороженое. Ой, ну давай, я уже жду не дождусь. Пробуй, как оно тебе. Ой, какой ты весь чумазый стал, боже мой. Ну и что, как тебе, вкусно? Но оно очень сильно вкусное. Вот, оно называется радуга. Ну и как тебе оно на ощущение? Оно такое холодное, приятное. А тебе было сладко? Да. Ага, давай я тебе сейчас помогу немножко привести себя в порядок, и мы будем с тобой пробовать другое мороженое. Вот, теперь ты уже чистенький и аккуратненький. Что, продолжим дальше? Да, давай дальше. Тоже мороженка называется шоколадное. Попробуй. И как тебе? Ой, она такая, она, по-моему, даже еще вкуснее. Ну, я думаю, что со временем ты определишься, какое мороженое тебе больше нравится. Хочешь еще попробовать? Называется эскимо мороженое. Да, очень сильно хочу. Сейчас, подожди, попробуешь. Леша, эскимо. И как тебе оно? Очень вкусное. Это, по-моему, шоколадка. Да, вот шоколадки тоже откуси обязательно. Вкусная. Угу. Ну что, будем рисовать сегодня мороженое? Конечно, будем. Ты Я хочешь? очень хочу. Хорошо, давай тогда сейчас его и нарисуем. Давай. Мороженое мы возьмем карандаш, резинку, альбомный лист, точилку на всякий случай и карандаши цветные для того, чтобы раскрасить рисунок. Для начала сделаем контурный рисунок мороженого. Поделим мороженое на части, чтобы оно было интересно. И раскрасим потом разными цветами. Прорисуем глазки. Оно будет такое, как мультяшное. Нарисуем ротик, оно будет веселеньким. Прорисуем палочку. Это будет эскимо. И нарисуем сердечко, украсим палочку. Другое мороженое сделаем немножко другой формы. Леша нашего укусил, и оно немножко изменила свою первоначальную форму. Тут будет шоколад. И украшенный он будет по
посыпочкой, такой сладенькой, вкусной, красивой. Теперь прорисуем бровки. Нарисуем контур глаз. Для того, чтобы глазки были более живые, выделим сразу блики. Рисуем любой другой цвет. Рисуем щечки. И нарисуем веселый рот. Наша мороженка нам улыбается. Палочку тоже украсим сердечком. Теперь приступим к раскрашиванию. Это мороженое раскрасим разными цветами. Штриховать желательно так, чтобы не оставалось пробелов. Другое мороженое раскрасим розовым цветом. И разрисуем посыпку. Вот эти блики оставляем белым, все остальное раскрашиваем черным цветом. И оформим до конца нашу палочку. Была больше похожа на настоящую деревянную, прорисуем палочки такие прямые. Это сделает палочку такую, как структура дерева. А для того, чтобы рисунок был ярче, мы его сейчас обведем еще черным фломастером. Рисуем глазки, подрисуем глазки, обведем контур и у другой мороженки. Рисунок будет поярче, поживее. И обведем всю мороженку вокруг. Леша, принимай работу. Конечно, можно будет попробовать нарисовать, и попробовать можно будет, если тебе это будет интересно. Ну и отличненько. Ты запомнил, как рисовать мороженое? Да, я попробую нарисовать такое же сам. Молодец. А, можно спросить? Можно. Мы можем нарисовать не только мороженое. Просто так хочется научиться еще что-то делать. Ну, конечно, мы с тобой не обязательно будем только все время рисовать. Мы будем еще делать какие-то аппликации, поделки своими руками. Круто! Ну ладно, наверное, до вечера я пойду пока погуляю, еще поисследую мир. Давай. Пока! Пока.